Итак, сегодня прокатимся в парк Полудневый. Посмотрим немножко, как выглядит частный сектор по дороге к нему. Ну и сделаем пару кружков по парку. Погодка сегодня немножко подвела, достаточно облачно, поэтому в центр решил уже не ехать. Оставим на следующий раз. В принципе, вот этой дорогой в парк и ходим обычно. Сейчас вот выезжаем на улицу Судетскую. И по ней до самого парка прямо и проедем. Дедушка не в курсе, что здесь нет велодорожки, поэтому я могу ехать где хочу. Такой вот зеленый райончик, тихий, спокойный, с частными домами в основном. Вот уже буквально метров через 300 будем в парке. Вот обычно место, в котором мы заходим в парк. Любим тут гулять. Я в большей степени, Таня в меньшей. Еще заметил, что практически в каждом парке в Польше есть площадка для воркаута, и мы сейчас будем по правой стороне проезжать. Там разное количество турников бывает, но обязательно должна быть. Такой достаточно немаленький парк.
Нравится, как здесь подстригают клумбы. Прям все так аккуратненько всегда. Так, ну и тут конец парка. Мы поедем по периметру. Это мы его проехали поперек, получается. Но самого интересного мы еще не видели. Вторая вещь, которая есть обязательно тоже в каждом польском парке, это детская площадка. Здесь мы будем проезжать, здесь достаточно большой парк, и детская площадка достаточно большая. Хоть и не очень интересная, на мой взгляд, но я видел гораздо интереснее. Здесь я тоже иногда бегаю, но этот парк находится дальше от нашей квартиры, поэтому сюда реже удается выходить. Вот подъезжаем к детской площадке, она будет слева. Постоянно много детворы, и в будни, и в выходные дни. Так, я сейчас намеренно сделаю большой круг по парку, а потом маленький, чтобы подъехать к воде. Вот тут тоже видно немножко часть пруда. Но мы поедем к памятнику Шопену. Вот по нему лазят дети, вдалеке вон видно. Мы сейчас объедем его с задней стороны, а во второй кружок едем с парадной. Еще очень поляки любят вот эти перголы, или как это называется, короче, вот у них заросшие, у них всегда зелени. Мне нравится. Не могу их винить. Так, какие-то палатки, видимо, какое-то мероприятие проходит. Я не в курсе, что за оно. Это я случайно попал. А, здесь можно животных из приюта взять. Так, ну я вот чуть к пруду поехал, но сейчас намеренно уеду, потому что хочу сделать сначала большой круг по парку. Wrażoną piłkę?
куда там шел оттуда. Наверное, здесь я даже срежу. Я поеду на маленький круг все-таки. Потому что там я уже был.